Так, стук двигателя. Как определить, что где стучит? Вот берем вариатор, чтобы он нигде ничего не стучал. И крутим. Так, проворачиваем. Вот. То вот у нас поршень уже пошел вниз, получается. И вот он подстукивает. Вот, сейчас еще провернем другой поршень. О! Вот. Вот так вот. Это перекладка, потому что он как бы на изломе шатуна идет. Как бы или вверх, или вниз, когда поршень идет. Это перекладка.